Газель, нахуй. 405 двигатель, нахуй. Хуйня, вот так крутится, нахуй. Крутится поршень, нахуй. Стучал, звук такой звонкий стоял. Все говорили цепь, либо компенсаторы упорно, нахуй. Купил новую цепь, блядь. Звездочки новые купил. Компенсаторы все поменял. Все равно стук стоит и стоит, нахуй. Когда отдавала в головку. Думаю, нахуй в пизду. Снял вот головку. И он, блядь, крутится нахуй. Вот такая вот хуйня.